Всем здравствуйте, всем привет! Я приветствую вас на своем рукодельном канале «От клубочка до мечты». И ведь правда же, с одного клубочка можно связать свою заветную мечту. Да все что угодно можно с одного клубочка связать. Даже и образец. Ну это как вы захотите. Это до мастера. Вот. И добро пожаловать на мой канал. Всем, кто подписался. Всем, кто даже и вернулся. Вот, друзья. Опять я на балконе. И если вы слышите такие стучащие звуки, это у нас, можно сказать, начинается весна. Капает с крыши. Ну как с крыши? У нас с нашей крыши капает на соседскую крышу. И такой вот стучащий звук. Ну, я думаю, что вам это не помешает. Вот. Я вышла на балкон. Мама меня как Сидорову козу гоняет. Говорит, на 3 минутки выходи. Не сиди там долго. Ну, я посмотрела, у нас на балконе плюс 18 градусов. Это тепло. Еще тем более солнышко. Я опять в тенечке пристроилась. Вот. Ну и хорошо. Даже и отлично. Хорошая сегодня погодка. Солнышко, небо голубое. Ну, в общем, хорошо сегодня. Вот. Спасибо вам за визиты. Правда, вчера что-то я прям немножко подрастроилась. Люди начали приходить где-то около вечера. Ну так. Ну, я понимаю. Некоторые работают, некоторым некогда из-за домашних дел. Ну, теперь я решила так. Я буду выпускать свой ролик ближе к вечеру, чтобы не днем вот, или утром. Мне когда-то кто-то посоветовал, утром снимаешь и утром сразу выкладываешь. Чтобы утром, говорит, много просмотров. Я не помню уже, кто это говорил. Ну, теперь я буду ближе к вечеру. Потому что, может быть, у кого-то нет возможности посмотреть. Просто так вот послушать. Вот. Ну, сегодня полутра опять же смотрела свои фильмы, аудиокнижку слушала. Вот. И, естественно, вязала. Сегодня также посмотрела Аннушку Полозняк. Она показывала кетлевку. Я много каналов смотрела, выбирала, искала. Думаю, какую-нибудь такую полегче. Ну и вот сегодня увидела у Аннушки. И очень-очень классная, очень простая. Вот. Поэтому я несколько раз посмотрела, и надо будет разрешение спросить, могу ли я ее, такой маленький мини-мастер-класс, закинуть к себе. Это будет в папке мастер-класса от моих подруг. Я у нее еще спрошу попозже. Вот. Очень интересные. Я потихонечку собираю там узоры, там какие-то мелкие мастер-классы. Ну, такой вот, как вязать. Вот. И смотрю, что такие вот просмотры немножечко увеличиваются. Ну, это здорово. Это даже немножко хорошо для вязалочек, которые хотят немножко себе время накрутить. Вот. Ну, а так ничего. Сегодня я никуда и не выходила и не хочу. Нет желания. Хоть у нас все тает, все это, но у нас скользко. У нас возле дома как-то ничего, а в других местах очень скользко. Вот, даже с сестричкой разговаривала, она шла, ну как ехала там одну остановку, иногда бежит, а иногда просто проезжает. Она говорит, очень-очень скользко. Да и говорит, вообще сиди дома, не суйся никуда. Ну, дома-то лучше. Гулять тоже надо, выходить надо. Ну, а дома лучше тем, что
занимаешься своим любимым делом. Вот. Хоть я и пристроилась, но глаза щурю чуть-чуть, так как у меня со стекла солнце отсвечивается, тогда немножко в глаза. Я вот прячусь немножко в сторону. Вот. И немножечко в глаза попадает. Поэтому изображаю китайца. Вот. Ой, друзья, как я жду пятницы. Очень хочется выложить уже отчет с готовыми работами. Там частично готовые работы, частично еще нет. Ну ничего, это не страшно. Самое главное, что любимое дело, любимая работа, занимаюсь, мне это нравится. Мама вчера, она туда-сюда ходила, то что-то с собой занималась, то еще что-то, то там к папе ходила, то, в общем, то приходит и говорит, тебе не надоедает? Целый день вяжешь. Я говорю, не-а. То, что я вяжу, это, друзья, это мое самое любимое дело. Как я раньше... Вот, жалко, что раньше не было такого интернета и не было ютуба. Если бы раньше знала об этом, уже давно на канале была бы. Уже давно был бы у меня и канал, и зрителей больше. Ну а вы, пожалуйста, если вы новичок, так вот буду периодически просить вас, если вы новичок, то, пожалуйста, заходите на мой канал. Если же вы волонтер клуба 28.5, также заходите, у меня есть плейлист. Там 2 даже плейлиста. Там есть раздел «Вяжу для торопыжек» и встреча клуба 28 петель города Донецка. Ну а если вы просто новичок и хотите получить море удовольствия, море вдохновения, может быть, вас что-то сподвигнет, или вы захотите что-то себе связать, то заходите, смотрите. И можете подписаться на мой канал. Но сначала, пожалуйста, посмотрите мой ролик от начала до конца. Поставьте лайк и подпишитесь. Просто сейчас такое правило у Ютуба появилось, что Ютуб отписывает людей, которые заходят, 2 минутки посмотрели и выходят. Этих людей отписывает Ютуб. Меня он тоже вот отписал. Но я, правда, не на 2 минуты заходила к девочкам. Я даже к Ане Полосняк заходила. У нее несколько роликов полностью посмотрела, а через какое-то время я смотрю, что я отписалась от нее. Я сразу же, опять же, подписалась и осталась. Сейчас вроде все нормально. Сейчас все хорошо. И Аня со мной, и я с Аней. В общем, все нормально. Так, чуть-чуть поправлю, а то сильно на краю сижу. Сбоку как-то. Вот. Ну и все равно. Просто проверяйте. Даже те, кто ко мне подписался, девочки, проверяйте свои гаджеты, устройства, вернее, даже. И если же вас YouTube подписал, то подпишитесь. Потому что я вот вчера или когда... Буквально вот, да, вчера выпустила ролик, а мне кто-то даже из девочек сказал, что после выпуска ролика могут отписать сразу 4-7 человек, а потом они возвращаются. И действительно, девочки, вчера у меня сразу же отписалось, были отписаны 4 человека. 5-й, не знаю почему, не знает, может быть, что нужно вернуться. В общем, сразу же отписалось 5 человек, 4 вернулось. И 4 вернулось. 4 человека подписались. Как бы говоря, вернулись назад. Вот, за это я очень-очень рада. Спасибо вам.
за возвращением. Вот. В общем, каждый раз, каждые там 2-3 месяца у Ютуба новые правила, новые какие-то... Вот даже вот раньше можно было в творческую студию зайти и, ну как, посмотреть, допустим, даже на свой канал, чтобы не было никаких ошибок. Так, друзья, немножко вас трясу. Вот, ну, чтобы не было ни ошибок, никаких нюансов, ничего такого. И так, перед экраном был ваш ролик, а внизу было так, плюс, ну, как лайк, дизлайк, сохранить, поделиться и так далее. Сейчас это все графой закрыто, там написано для всех, ну, еще что-то, вот, я не помню. Вот, а раньше было по-простому. Сейчас это все YouTube убрал, поставил какую-то графу. Я думаю, что они вернут старую такую вот, ну, старый, как табличку, в общем, как-то так. Вот. Ну, а так ничего, так вот, все нормально, все хорошо, никаких жалоб нет, и слава богу, потому что один раз я сделала, был хороший такой ролик, ну, не ту музыку вставила, и была жалоба. Ну, как, была жалоба, но написано было, что YouTube этот ролик не будет оплачивать. Особой такой жалобы не было. Ну, написано было просто жалоба, восклицательный знак, и все. И приписка, что данный ролик YouTube оплачивать не будет, потому что вставлена не там музыка. И мне пришлось тот красивый ролик удалить. Я там тогда показывала свой кардиган «Карамель». Вот, ну, потом я его показала мельком. В другом ролике, ну, надо будет устроить такое дефиле, показать вам несколько своих изделий, которые я связала в прошлом году и в начале этого года. У меня в этом году готово 2 работы такие, ну, средне-большие. Средняя — это шапочка и большая кардиган. Вот. Вот такие вот работы. Вот. Ну, надо как-нибудь устроить такое, чтобы показать вам мои работы. Сколько, девочки, я носков связала. Это надо видеть. Это невозможно. Это очень большое количество. И уже раздарила. К сожалению, фотографий нет. Дедушке связала носки большие на 45 размер. Если вы пройдете по моему плейлист есть «Носочный бум 3», там вы увидите носки большие из остатков пряжи. Я вязала на большой размер. Вот. Это я вязала от дедушки. Он с удовольствием их носит, когда холодно. А холодно у него постоянно. Он живет на 1-м этаже, а сами знаете, как жить на 1-м этаже. Это тянет с подвалов, это тянет со всех щелей. А не дай бог открыл дверь входную, это вообще вот так. Так, буду двигаться вместе с камерой. Вот так легче. Мне так легче. Так, камеру тоже разверну. Буду двигать все. И буду сама двигаться. В общем, все классно. Просто солнышко поворачивается. Вот, и светит в глаза. Хороший сегодня денечек, девочки. Друзья, очень хороший день. Прям сказочка. На улице, конечно, сказочка. Минус 10. На улице минус 10. У нас дома батареи, друзья, шпарят так, что мама не горюй. Мама моя постирала тут кухонную
кухонные тряпочки постирала. Ну, как оно же, как стол вытираешь, там еще что-то, вот, жир, всякое такое вытираешь и так, смочил, выжал и все. А это, говорит, постирала, говорит, посушу. Через 3 минуты я говорю: мам, у тебя давно лежат твои тряпочки? Она говорит: да я только вот положила. Я говорю: как ты давно? Ну, говорю, только положила, посмотри, они уже сухие. Очень сильно шпарят батареи. Пока завтракала на кухне, сидела прям... Ноги аж, можно так сказать, загорели. Хотя, девчата, вот так вот, если сидеть возле окна, лицом туда, ну, к солнцу, тоже можно через стекло загореть. Вот. Даже сестричка один раз когда-то пошутила, говорит: о, говорит, можно загорать, а зятёк: давай загорай. Посмеялись, пошутили, ну и классно, очень здорово. А что тут такого? Можно и на балконе загорать. Ну, конечно, на полу не разляжешься, потому что тенек. А так, если соседи не увидят, то можно и загорать. Ну, лучше загорать на пляжу. Вот. Лучше выбраться на пляж и там хорошо загореть. Вот. Солнце двигается, друзья. Надо прятаться. Вот. Чуть-чуть отодвинулась. Вот. Ну, а так у нас вот сейчас. Сегодня, представьте, девочки, сейчас у нас все тает, это все на солнце, но на улице минус. Это сейчас растает, а потом будет хороший минус, и все, и будет все замерзшее, все во льду. Тогда еще будет классно, хоть коньки доставай. Хотя я на коньках и не умею. На коньках я училась очень далеко, давно, в далеком детстве, но мне ничего не получилось. Училась и ничего не получилось. Единственное, что я могу на лыжах. Хотя у нас лыж нет. Если бы были бы, я бы давно бы в парке гуляла бы, каталась бы. Вот. Вот. Все тает, все стучит, гремит. Вот так вот. Это немножко стучит. Друзья, это, я уже говорила, стучит, потому что тает. Все тает. А вот можете представить, как тут, когда идет дождь. Тут вообще ничего не слышно. Это немножко сейчас вот, это по чуть-чуть сейчас вот так вот постукивает. А когда дождик идет, тут и находиться невозможно. Такое впечатление, что чем-то по башке бьет. Вот. Ну а так, конечно, так все классно, все хорошо. Ну, я думаю, что вот этот стук, который вы сейчас слышите, он вас никак не... Вернее, вам не помешает. Это все будет нормально. Вот. Так что как-то вот так. Я сегодня решила с вами и поздороваться, и чуть-чуть пообщаться под стук капели. Вот. А вы заходите ко мне в гости. Смотрите мой ролик. Ролик буду теперь выпускать ближе к вечеру. Ну, может, немножечко его буду монтировать. Но вот этот ролик я не буду монтировать. Как есть, так и есть. Вот. Как начинаю работать, так всем надо на балкон. Мамулька приходила, говорит, я, говорит, потеряла тебя. Говорит, соскучилась. Нет, ты. Я говорю: ты что, не видел, что я на балкон иду? Нет, говорит. Я говорю: ага. Гоняла, а потом соскучилась. Ну, у меня мама юмористка. Любит немножко пошутить, как и папа. Вот. Ну, так вот, друзья,
Всех приглашаю на свой канал. Смотрите, любуйтесь. Если какой-то мастер-класс, у меня есть ролики, небольшие, правда. Там есть, как я ввязываю в линию реглана рукавчик сверху. А есть, как я соединяю ниточки с помощью иглы. В общем, пока два. Пока что два. Но планирую, подумаю, пусть будет у меня тоже на моем канале. Тоже, может быть, когда буду вязать второй свитерок, буду вязать кетлевочку и тоже вам покажу, как я ее тоже вяжу. Вот. Поэтому как-то так. А вы заходите, смотрите, ставьте лайк, подписывайтесь. Все будет ладушки. Ну а теперь перейдем вместе с вами в комментарии, пообщаемся там. Потому что уже действительно тут прохладненько. Да я шучу. Все, друзья, всем до новых встреч. Вы смотрите мои ролики с начала до конца. Ставьте лайк. Если же вы новичок, то подписывайтесь на канал. Я всем буду рада. Всем скажу добро пожаловать. Все, друзья, всем до новых встреч. Всем пока-пока. Всем хорошего настроения.